то, что транслируется про Европу, про вообще за границу, про Россию, и то, что ты видишь уже здесь, оно совсем все по-другому выглядит. Привет, друзья, и добро пожаловать на мой канал о жизни в Швейцарии Ольга in Switzerland. Сегодня мы поговорим об адаптации в Швейцарии и о том, что мешает, а что помогает интегрироваться в общество здесь. И у меня в гостях прекрасная Настя, которая живет в Швейцарии уже 10 лет. И за это время она не только успела адаптироваться, но и стала женой и мамой, и еще стала сертифицированным коучем для женщин. Настя помогает женщинам раскрывать свой потенциал, находить баланс и выстраивать гармоничные отношения, несмотря на культурные различия. Настюша, давай начнем сначала. Почему Швейцария? Это был зов сердца, решение ума или случай? В Швейцарию попала, можно сказать, случайно. То есть я на самом деле не выбирала не страну, а выбирала мужчину. То есть мой зов сердца, можно сказать, он меня сюда привел, как бы, да, через мужчину, потому что это я чувствую, что это моя страна. Мне здесь очень комфортно, хорошо. В общем, я довольна, что я здесь оказалась. Замечательно. Какие ожидания у тебя не совпали с реальностью? Ну, у меня не было каких-то особых, на самом деле, ожиданий. И это, кстати, один из секретиков, да, когда мы переезжаем в другое место, да, не иметь ожиданий. Намного легче идет процесс адаптации и всего прочего. Вот. Когда у нас есть ожидания, есть большой риск, что наши ожидания, да, они не совпадут, и тогда будет больно. Да, совершенно верно, золотые слова. Ты помнишь свой первый день в стране? Вот что удивило тебя прямо вот больше всего? Ой, ну прямо первый день я не помню. Могу сказать, что мои первые впечатления от страны отличаются от того, что вижу сейчас я, да, то есть после 10 лет, это однозначно, потому что я помню, когда я только переехала сюда, ну, я тогда вела другой блог, и я там делилась какими-то впечатлениями о Швейцарии, и вот, да, ну, какие-то даже мелочи, вот все, обо всем писала, мне было настолько это все интересно, и настолько все это было увлекательно, да, то есть сейчас, например, на те же вещи я смотрю, думаю, да, а что тут такого, что об этом можно написать, да, то есть это становится уже привычкой, это уже не то, что удивляет, хотя даже сейчас есть какие-то моменты, которыми, конечно, хочется поделиться. Но, конечно, система другая. Я приехала из России, из Екатеринбурга, родом. И для меня, конечно, здесь вот реальность вот швейцарская, она отличалась, но моя специфика же была еще в чем? В том, что у меня муж-то не швейцарец, у меня муж итальянец. Итальянец, который сам переехал сюда, уже будучи взрослым, то есть он, получается, здесь уже почти 20 лет в стране, я как бы, соответственно, 10, да, и он здесь тоже не совсем как бы свой, да, так скажем. Но сейчас уже он получил паспорт, он тоже по паспорту он тоже швейцарец. Дети тоже, соответственно, у нас швейцарцы. Только я одна в семье, не швейцарка. Вот. И поэтому, конечно же, мои впечатления, они были не только про страну, они были про вообще другой менталитет, да, другой менталитет итальянцев, швейцарцев, там, где мы путешествуем, да, вообще другая жизнь, совсем, ну, вот все поменялось у меня, да, и когда ты сталкиваешься с тем, насколько люди по-другому, вот то, что транслируется про Европу, про вообще за границу, там, про все другие страны в России, и то, что ты видишь, находясь уже здесь, оно совсем все по-другому выглядит. Первое, на что обратила внимание, это когда я приехала сюда, у меня жутко болела голова. И потом я, когда общалась с другими иностранцами, которые сюда переезжали, у многих болит голова, потому что идет адаптация на физическом уровне, организм перестраивается здесь, потому что, ну, другая атмосфера, другой воздух, горный воздух, да, тут все по-другому. И вот у меня первый год просто нереально болела голова, я не могла понять, а сначала я даже не понимала, про что это, почему у меня болит голова, вот, а все, со второго года все прошло, то есть я ничего специально не делала, к докторам не ходила, просто как-то вот, ну, прожила это все, и все, теперь у меня больше не болит голова, естественно, после 10 лет тем более. Вот, ну просто
вот этот первый год был очень тяжелый именно с физической даже стороны. Люди, конечно, другие, природа другая. Мне было очень комфортно, классно, потому что я еще приехала сюда летом, и у нас на Урале лето очень короткое. Очень комфортно жить вот в Швейцарии, где есть и такой климат, да, то есть и жарко летом, и холодно зимой из серии, да, Мгм, снег мгм. есть, и можно легко поехать на море, буквально там рукой подать, что называется. Хочу спросить у тебя, что помогло тебе не растеряться в первой неделе? Феномен как бы трудности адаптации, он не проявляется в первый день или в первую неделю, да, то есть трудность адаптации, она проявляется через несколько месяцев, когда ты там живешь. Первые дни, как правило, ну, то есть я же общаюсь, да, то есть я сейчас говорю не только как просто человек, а как специалист, да, который общается тоже с многими. Первое время это эйфория, да, эйфория, Мгм, когда вау, классно, мне вот это нравится, вот это интересно, все интересно. Трудности появляются уже через несколько месяцев, когда приходится, или даже через полгода, для некоторых через год, в зависимости, у каждого свой период, да, но через какое-то время, когда ты уже не просто как приехал как турист, да, мгм, временно для того, чтобы посмотреть на другую страну, а когда уже идет процесс именно адаптации, вот тут начинаются сложности. Ну, то есть вот я, например, знаю многих людей, которые, они здесь не выдержали, вот у меня, допустим, вот буквально недавно, да, последний мой случай, это вот моя cleaning lady, которая не смогла находиться в Швейцарии, и она уехала. То есть она здесь, по-моему, даже года не пробыла. Она не смогла, она не выдержала этой адаптации, и уехала. А в чем была основная сложность, как ты думаешь? А, Ну, основная сложность это то, что здесь менталитет другой, здесь правила другие, особенно для русского менталитета, когда у нас же как, вот есть правила, и как бы из серии, как вот бы их нарушить, да, как бы их нарушить, чтобы вот это всем было хорошо, да, ну, прежде всего, мне было хорошо, вплоть до того, что, допустим, если горит красный, все идут на красный, да, здесь же по-другому, да, здесь все точно, четко, ясно, есть правила, нарушать нельзя. И тебе об этом все скажут. И вот это больше всего бесит. Когда подходит какая-нибудь малявочка, шестилетняя там, подходит, а так нельзя делать. Тебе что от меня надо, отстань. Если что, лезешь не в свою жизнь, да? Вот. А здесь так. И если ты нарушишь, тебе все об этом скажут. А если не скажут, то тебе сразу штраф придет. Причем большой. Парковка та же, например. Ты там думаешь, ой, я сейчас на 2 секунды поставлю здесь и пойду быстренько там что-то сделаю. Мгм, мгм, Нет, если тебя за эти 2 секунды кто-то заметит, ну, в общем, мало не покажется. Вот, допустим, вот та же вот моя вот эта cleaning lady, да, она мгм, столкнулась с тем, что она забыла, ну, то есть она поставила машину вроде бы ну, там, где можно поставить, но ей нужно было зарегистрировать, она забыла зарегистрировать. В итоге ей м, пришел огромный штраф, и она не смогла ничего доказать, что она как бы, ну, там, в общем, ее, конечно, это все выбило. У нас таких случаев как бы не было, но мой муж, например, рассказывает, что он когда только приехал сюда, он поехал куда-то там в гости или что, и поставил машину, ну, просто вот где, ну, парковочное место. И он как бы не понял, что это вообще-то частная там, да, территория, знаешь, это где Ой. приват написано, да. М, Он думает, ну, я что тут, господи, в Италии это тоже как в России, где поставил, там поставил. Штрафа не было, но там пришла бабушка, которой делать нечего, и которая начала на него очень сильно возмущаться и начала звонить в полицию. Ну, как бы он уехал потом, но тем не менее, да, то есть вот, и вот эти ситуации, они как бы с одного менталитета, когда приходишь сюда, оно, конечно, ну, как бы вызывает очень много напряжения. Очень много мгм, напряжения. Вот это вот. Потом то, что швейцарцы сами по себе это как бы есть в любой нации, да, то есть в любой мгм, нации люди, которые живут с детства, они создают какие-то контакты, и в взрослой жизни у них уже есть свой какой-то определенный круг общения, да, соответственно, когда в этот круг общения вдруг приходит какой-то иностранец, тем более иностранец, да, а не говоря уже о том, что там, ну, какой-то даже
из этой же страны, да, Мгм. этой же национальности. Как бы это не значит, что его раз так и приняли, типа, давай с нами дружить, да. Но почему-то Мгм. все, кто приезжает, да, в другую страну, ожидают, что у них появится очень много друзей. Но, Мгм. тем не менее, есть такое, что говорят, постоянно это слышу, что говорят, швейцарцы очень холодные, закрытые, невозможно с ними подружиться, и, соответственно, многие чувствуют себя здесь одиноко. Мгм. Мгм. И, конечно, это тоже играет большую роль, да, вот эти вот все правила, законы, непонятные вот эти Мгм. системы, которые работают четко, ты их нарушать не можешь, ты не можешь там, ну, то есть ты чувствуешь себя таким как бы как немножко беспомощным, да, вот в этой системе, которую ты не до конца понимаешь, Мгм. и если у тебя еще друзей как бы не получилось, да, иметь, то, соответственно, это очень тяжело. Вот, собственно говоря, вот если мы говорим про вот эту мою cleaning lady, да, то, соответственно, вот Мгм. это была ее история большей частью. Плюс еще то, что как бы работа, да, то есть найти работу, хотя и говорят, вот, допустим, у меня муж уверен, что здесь найти работу очень легко, но, тем не менее, все мои знакомые, которых я знаю, это оказывается, что не так просто. Тем не менее, да, зависит Мгм. от специфики того, какая специальность. Вот, и, соответственно, когда вот это вот все тоже накладывается, то тяжело находиться в стране, и не все это выдерживают. Мгм. Если говорить про меня, у меня была другая специфика. Я все-таки приехала к мужчине, да, соответственно, он здесь уже находился около 10 лет до меня. Соответственно, у него Мгм. здесь был определенный круг общения. Чем я, кстати, люблю ту часть, где я живу, а я Мгм. живу в немецкой части около Цюриха, то Мгм. есть вот эта часть, она просто вообще вот, ну, для меня и для иностранцев в целом шикарная. Тут очень много иностранцев. То есть на самом деле у нас, швейцарцев, друзей нет. Мгм. Есть знакомые, но друзей прямо так нету. Ну почему? Ну потому что это автоматически так. Ты больше общаешься с русскими, с русскоговорящими, больше общаешься с итальянскоговорящими, ну то есть как бы муж, да. И вот у нас в основном все друзья, они на самом деле иностранцы. Они все Мгм. иностранцы, которые здесь живут. И многие из них, они уже здесь родились, они уже более швейцарцы, чем вот первое поколение. Но тем не менее, да, то есть у них все равно чувствуется больше открытость, с ними легче подружиться, так скажем, особенно если вот корни, да, вот как бы, тут, знаешь, если, допустим, в России ты как-то начинаешь, поскольку все русские, там, грубо говоря, да, ну, как это было у меня, да, допустим, ты начинаешь общаться и больше уже как бы, ну, по каким-то интересам, целям каким-то, да, то здесь еще интересно, что еще язык является точкой соприкосновения, и которая помогает, да, найти какие-то контакты. А иностранцев здесь очень много, здесь безумное количество русских на самом деле. Вот в плане общения я здесь не испытываю никаких проблем. Я, в принципе, интроверт, мне как бы много общения не нужно. Мне хватает его вот онлайн, когда я общаюсь, да, мне хватает его с детьми, там в какой-то вот такой вот небольшой атмосфере. Мгм. Конечно, конечно, те, кто вот прямо, знаешь, такие экстраверты, им нужен драйв, тусовки какие-то, да, то есть Мгм. вот, вот такая вот насыщенная жизнь, им здесь скучно, они здесь не могут. Вот такие люди здесь не задерживаются, потому что тут Швейцария же, она спокойна, она размерена, она безопасная с точки зрения, вот дети спокойно могут ходить в садик, в школу. Вот у меня там в 5 лет ребенок идет в садик один, я, ну, рассказываю там своей сестре из России, да, она говорит, как один? В 5 лет один? А здесь, да, а здесь они как бы они это поощряют, пусть ребенок сам ходит, он должен сам ходить, да, уже вот в таком возрасте, и, соответственно, как бы чем дальше он растет, да, тем больше у него там самостоятельности появляется. Но это же, как, это же невозможно было бы, если бы тут вот эта безопасность, да, не была простроена таким образом. Здесь есть свои плюсы, но вот особенно для тех, кто вот любит такое вот, да, то есть любит спокойствие, любит размеренность, любит стабильность какую-то, да, вот здесь и с детьми, конечно, это просто вот шикарное место. Мгм. Хотя я помню, когда у нас только появились дети, ну, то есть Илинка, когда родилась, и меня просто выбешивало, мне казалось, что у них тут толком нет нормальных площадок, вот детских площадок практически нет, и меня это бесило, потому что я не понимала, ну, блин, ну что, трудно, что ли, площадку сделать? Мы приезжаем в Россию, в каждом дворе есть как классная Да. площадка.
Сюда приезжаем, тут, блин, какая-то непонятная качелька стоит, и все. Ну, что это такое? Это что, же площадка, что ли, называется? Меня это просто вот вообще вот реально выбешивало. А я помню, что Мгм. я все время мужу возмущалась. Не говоря уже о том, что вот, допустим, в России мы приезжаем, приходим в какой-нибудь там ресторан, и практически чуть ли не в каждом ресторане, ну, по крайней мере, в Екатеринбурге, да, откуда я, там у них есть зона детская, куда ты можешь Мгм. ребенка посадить и спокойно покушать. Здесь такого нету. Может быть, есть там, ну, какие-то просто единичные какие-то рестораны, очень мало. Ну вот, кстати, итальянское место, вот здесь у нас Луиджи, недалеко от нас. Мгм. Кстати, рекомендую, кто это в Швейцарии. Итальянская пицца. Ну, то есть не очень много мест, которые, вот знаешь, классно. А для итальян, знаешь, это вот как Для итальянца, да. когда ты как вот своей нации приезжаешь в другую страну и приходишь в свой, ну там там ну, мы как Мгм. это русские, да, в русский ресторан, не факт, что тебе это понравится, потому что смотря кто это организует, да, Мгм. и вот когда муж у меня приезжает, мы приходим в разные итальянские места, он иногда просто плюется, говорит, это вообще что такое? А вот, ну вот Луиджи это действительно Мгм. стоящее Мгм. место, ну, очень рекомендую. Вот, А ладно, отвлеклась. русские, извини, пожалуйста, а русские рестораны, ты Тут была в был, тут Швейцарии? был какой-то, знаешь, русский ресторан очень давно, но мы поняли, что это был какой-то, видимо, знаешь, чисто, как это, отмывание денег. А так тут русских ресторанов нету. Тут есть русские магазины, Ты там покупаешь еду, готовишь что-то русское? ну, не очень много. То есть вот я единственное, что М. не смогла никак привыкнуть к местному майонезу. Он М. здесь очень сильно отличается от русского майонеза. Они тут добавляют, видимо, как-то больше горчицы или что-то еще добавляют, но он просто вообще вот другой абсолютно вкус. И, конечно, он меняет вкус русской еды, когда готовишь там тот же там оливье, да, М. или там еще какой-то салат, например. Поэтому вот за майонезом я всегда туда езжу. Скажи, да, вот когда ты начала сталкиваться с этой бюрократией, да, с другим менталитетом, Мгм. значит, вот тебе помогло, что ты, ну, никаких ожиданий, да, не имела, то есть то, что ты все как бы принимала, да, тебе помогло то, что у мужа уже была какая-то сеть знакомств, да, а вот что еще тебе прямо помогло так вжиться? Ну, давай так, я все-таки моя специфика, она специфика, да, потому что я здесь никогда не работала официально, ну, в смысле, в каких-то компаниях. А, и ну, и как бы, да, друзей швейцарцев у меня нету, ну, таких вот прямо швейцарцев. И с этой точки зрения можно сказать, что я как бы не адаптировалась, да, но смотря что понимать под адаптацией. Ам, Тем не менее, я живу здесь достаточно комфортно, потому что, ну, то есть всем, чем нужно, я пользуюсь, да, хожу в фитнес-центр, и там дети у меня ходят в школу, если нужно, там ходим, общаемся с учителями, и там медицинские учреждения, все как бы без проблем. То есть с этой точки зрения я достаточно чувствую себя спокойно, да, то есть адаптирована в этом плане. Но у меня, конечно, я сам язык, язык, конечно, хорошо бы учить, да, то есть в ту страну, в которую приезжаешь, хорошо бы учиться язык. Это была моя вот ошибка, когда я сюда приехала, у меня там очень много было идей, чего я хочу делать, и мне как-то казалось, ну, мне сейчас не до языка, и я хочу там заниматься чем-то другим, вот, и на тот момент я как бы упустила шикарную тогда возможность, когда у меня еще не было деток, с тем, чтобы вот сконцентрироваться, сфокусироваться и выучить немецкий язык до свободного владения. То есть я учила его, но это было очень медленно, очень так размеренно, с перерывами. И в итоге, короче говоря, то есть на текущий момент я немецкий язык не знаю, да, то есть вот, но Мгм. я понимаю, что если бы я его выучила, то мне бы это очень сильно помогло, да. И вот, кстати, возвращаясь, вот я говорила, да, что поговорить про то, как украинцы некоторые себя здесь ведут.
Я понимаю, у них есть определенная специфика того, что они не знают, как у них дальше сложится судьба, да, и как бы вроде как будто бы у них есть такое внутреннее объяснение, что, ну, я ж не знаю, как дальше будет, чем мне учить этот немецкий? То есть многие из них не учат его. Но в то же время, как бы я вижу, что вот те, кто целеустремленно, да, то есть говорят, нет, мне все-таки нужно, да, у них больше шансов и в стране потом остаться, да, и в принципе, как бы адаптироваться, да, здесь. Опять же, я знаю, как это, вот даже по себе, да, и вот смотря на них, как тяжело иногда перестроить свой мозг для того, чтобы начать учить язык и вот, ну, то есть прямо погрузиться в это. Язык это тяжело, а тем более, если мы говорим уже о взрослых людях, которые только-только ну, там, переезжают в страну, да, то есть Мгм. не те, кто Мгм. уже давно где-то там по разным странам путешествуют, и они уже привыкли вот к этой жизни, когда ну, то есть вот к разным культурам, да, к тому, к необходимости учить разные языки, у них как-то более мозг такой flexible, что ли, так скажем. Пластичный. Мгм. Да. А те, кто вот как бы первый раз, можно сказать, да, переезжает, вот им тяжело, у них, у них идет внутреннее сопротивление. Я очень часто сталкивалась с тем, что есть такая категория русских, которые вечно всем недовольны из серии. Вот ты как послушаешь, у них тут образование не то, там медицина не та, то там пятое, десятое не то, все-то тут что-то не то. Мне хочется иногда сказать, а что тут вообще делаете-то? Что ты тут делаешь-то? Если тебе тут все не нравится, езжай там, где тебе хорошо. В России тебе хорошо, тебе там все нравится, иди езжай туда. Да? Но на самом деле это, мы, конечно, так смеемся, а на самом деле это Мгм. вот, это механизм внутренний, да, блокировки такой вот работает, когда сопротивление, точнее сказать, да, внутреннее сопротивление идет, когда не можешь легко вот это вот все абсорбировать, так скажем, да, вот эту Мгм. новую культуру, новый язык. Внутри включается сопротивление, которое начинает еще больше отторгать все, что тут есть. Тут уже адаптация практически невозможна. Здесь только, ну, вот просто уезжать из страны, да, то есть и вот как А бы как знаю, да, преодолеть вот этот негативизм? многие это связано не только со страной, у многих это с детства, да, идет Мгм. механизм сопротивления новому вообще в принципе, да. Первое это заметить вообще вот это вот все, да, понять, что, Мгм. я сейчас сопротивляюсь. Так, а как не сопротивляться? А как я могу не сопротивляться? Да просто сказать, вот мой челлендж. Это, так, знаешь, вот у меня сейчас детки, Илинка у меня в школу ходит, и папа у нас в школе домашнего задания нету, папа ей дает домашнее задание, и вот говорит, тебе надо сделать вот это, вот это, вот это. И у нее включается сопротивление. Я не хочу, я не буду, тут сложно, а можно я лучше поиграю? Да? Мгм. Ну, а что здесь, Илин? Вот твоя задача, тебе нужно это сделать. Да? Вот когда ты садишься и думаешь, я сделаю это, а потом я пойду играть, да, тогда ты смотришь, вот, допустим, даже по дочке, да, вот она, значит, там позанималась, посмотрела, разобралась, потом приходит через некоторое время и довольна, говорит, а я лучше всех написала тест. Да, О, здорово. и вот оно, вот это вот чувство, Мгм. блин, я все-таки сделала усилие, я это сделала, и я получила результат. И Мгм. вот это вот уже как бы эйфория дальше поднимается, и она поддерживает. Другими Мгм. словами, конкретно, если, да, у человека сопротивление на то, чтобы учить немецкий язык. Язык. Взяла себе, поставила цель, я выучу язык, пройду там один, второй там уровень, да, до такого-то периода, и я ничего другого больше делать не буду, пока я это не сделаю. Все, ты проходишь это, и ты потом смотришь и понимаешь, блин, а я язык-то знаю, а я могу пойти там найти любую работу, потому что я уверенно себя чувствую, просто даже в сама там в языке, да. Я очень много работаю с моими девочками, да, с видением. Оно работает очень классно. Оно иногда настолько нас продвигает, когда мы видим перед собой э, как бы вот цель, мечту, Мгм. да, то есть к чему мы идем. Когда мы это четко, ясно видим, вплоть до ощущений внутренних, когда эта картинка в нас прогружается, то тогда вот эти внешние обстоятельства, всегда же есть трудности, правильно? Мгм. Мгм.
то трудности вот эти, они становятся, ну, маленькими, они становятся незначительными, ты просто идешь, как бы, и делаешь, да, это как, опять же, да, ребенок, который учится ходить, которому постоянно падает, если он будет спотыкаться на том, что, ну, я же постоянно падаю, я не умею ходить, вот буду сидеть, да, нет же, это есть цель, есть вот это видение, я хочу научиться, вот все ходят, значит, я тоже могу научиться ходить, да, я буду ходить, то есть у ребенка тоже вот это видение простраивается через то, когда он смотрит, как это делают другие, да. Ну, а вот ты, получается, получила новую специализацию, да, это все как бы без немецкого языка, тебе достаточно английского, да, то есть ты Ну, я хорошо. работаю на английском языке, я работаю Мгм. онлайн. Все мои клиенты, они, ну, либо русскоговорящие, да, либо англоговорящие. Мгм. То есть, И в принципе, в Швейцарии возможно и без языка, да, как хорошо вот работать. особенно в Швейцарии, особенно вот в этой немецкой части, вообще можно идеально жить без языка, в принципе. В принципе, можно. В принципе, Мгм, можно, мгм, да. мгм, Ну и не только здесь. В Америке, например, вот эти чайны, там есть, кстати, русские тоже районы. То есть вот этот уголочек, да, такой рай для тех, кто эмигрировал, да, и там не мгм, нужно знать язык страны. Потому что они там создают как свой мини-мир какой-то. Конечно, он мгм, немножко где-то в чем-то как замкнутый, как будто становится, да, но это выбор уже человека, что ему нужно в жизни. Ему достаточно вот этого мира, или ему хочется больше, как бы, да, масштаба общения, да, то есть, но если хочется больше общения, конечно, язык тогда нужен, но, тем не менее, как бы можно и без языка. Ко мне приходят девушки, да, с которыми мы работаем, то есть они хотят встретить молодого человека, мы с ними разговариваем о том, что сам язык это важно, но это не является гарантией того, что ты найдешь счастье, да, а точно мгм, так же, как язык не является препятствием для того, чтобы найти свое счастье. Потому мгм. что прежде всего, как бы счастье, да, внутри, да, а потом уже язык. Язык это как инструмент, как способ уже иметь больше возможностей. Ну, как Мгм. бы это выбор человека, идти в это, не идти в это. Ам, Ну, а вот бюрократия, да, ты же не можешь без знания языка там пойти в какое-нибудь там министерство или еще куда-нибудь. Первый уровень пройти достаточно просто всем, я считаю. Мгм. Сложно становится, когда тебе уже нужно, чтобы язык был уже на таком очень серьезном уровне, потому что там, то есть если первый уровень, он как бы вот так идет рост, да, то дальше он Мгм. как бы он уже начинается вширь, да, ну ты знаешь, да, вот как, как языки учить. И вот там-то сложнее уже идет. Допустим, вот я до B1 дошла, а вот Мгм. а дальше вот уже надо вот как бы там уже более так это сложная схема, так сказать, Да, для да. меня. Оно мне тяжелее уже дается. Но вот этого уровня, вот этого базового, его достаточно для того, чтобы прийти вот в какое-то государственное учреждение и что-то там сказать, попросить. Ну, тут еще нужно опять же, да, сказать, что вот здесь вот в Цюрихе практически везде говорят на английском языке. Ну, то есть есть Мгм. возможность где-то даже на русском можно найти. Есть в этом минус, потому что если бы нужно было, да, ты бы быстрее выучил его. Но, опять же, тут же есть Это еще я. есть же еще одна специфика того, что ты учишь немецкий, а потом выходишь и такой, а я ничего не понимаю, да потому что здесь швейцарский немецкий. Да, да. И вот это, конечно, тоже весело, потому что, ну, ты как бы, ты не можешь сказать, о, я сейчас в стране, где немецкоговорящие, я сейчас погружусь в этот язык и быстрее его выучу. Они всегда тут так работают, потому что если когда они начинают на швейцарском говорить, ты сидишь и не можешь понять, это вообще какой язык-то? Очень сложно в этом плане. То есть одновременно и сложно, и легко, да. Сложно учить язык, но легко, потому что ты можешь без языка обходиться, потому что всегда кто-то найдется, кто на английском говорит. Вот. Мгм. То есть у меня, в принципе, как бы каких-то таких, ну, прям больших сложностей никогда не было. Но, тем не менее, это одна из тех вещей, которые, если бы вот вернуться назад, да, я бы Мгм. себя бы тоже отправила к коучу и сказала бы, так, Мгм. Настя, нам нужно да, поставить цель и дойти до нее, да. Чем, кстати, коуч здесь хорошо помогает, потому что когда вот своей мотивации не хватает, с коучем это намного легче. Вот язык одна вещь, да? А вот какие еще две вещи ты бы сделала по-другому, вот после переезда? Если так смотреть, какие еще там две ошибки ты у себя заметила, что бы ты хотела поменять?
у меня был период, когда я сюда приехала, и я была в поиске себя. Несмотря Мгм. на то, что я в плане вот психологии, коучинг и все тому прочее, то есть саморазвитие, да, я Мгм. уже была с детства, по большому счету, где-то плюс-минус подросткового возраста точно, я Мгм. была в этом. Но тем не менее, когда я сюда приехала, ну, то есть у меня был такой большой вопрос о том, чем я хочу заниматься, кто я, Мгм. зачем я, Мгм. что мне делать. Вот. И я очень долго-долго как бы искала себя. То есть многие вещи какие-то пробовала, пыталась там даже какие-то курсы проходить, которые меня еще больше, кстати, запутали. Вот. И только через какое-то время, да, я осознала, что помогать людям, да, вот это вот коучинг, психология, вот это мое. И еще у меня, кстати, тоже было очень долго сопротивление, но оно до сих пор еще не до конца как бы пройденное, так скажем. Это когда у меня муж начал на меня очень сильно влиять с тем, чтобы я, занимаясь коучингом, не на русском это дело, а ушла как бы вот, ну, с англоговорящей в том числе аудитории, да, то есть перестроила себя вот в этом плане. И вот благодаря тому, что вот он немножко так меня, ну, направлял, так скажем, да, я пошла на курсы профессионального коучинга на английском языке уже. Мгм. И мне это было очень тяжело решиться, потому что я не тот человек, который очень легко схватывает языки. Несмотря М. на то, что у меня как бы жизнь так простраивается, что у меня языки были со школы еще с 5 класса, по сути. С 5 класса я была Мгм. связана так или иначе с языками. Я попала в школу-гимназию, в класс с изучением японского языка. Японского. Да, то есть я еще со школы, у нас было два языка, соответственно, японский и английский. И вот Мгм. я со школы, как бы, да, то есть вот так или иначе, вот в этой атмосфере, как бы, да, такой международной. Потом я пошла в университет на международные отношения, вот. Проходила там разные курсы дополнительные, и как будто, то есть так или иначе, я как будто бы всегда была связана с языками, вот с международной культурой, да. Тогда я не понимала, о чем это, к чему это вообще все. Это потом уже вот тогда так жизнь сложилась, я поняла, что да, потому что моя судьба, как бы, она не в России, она за границей. Хотя я никогда не хотела переезжать, то есть у меня не Мгм. было такой цели. Знаешь, вот когда там общаешься с девушками, которые в поисках партнера. Я хочу замуж за иностранца, я хочу переехать. Вот. У меня никогда такого не было, да. То есть я, Мгм. наоборот, хотела русского, хотела выйти замуж за русского и как бы всегда думала только вот таким образом. А потом жизнь вот как бы начала вот так складываться, Мгм. что и вот я оказалась за границей. Я понимаю, что вот это у меня как бы, да, оно всегда к этому вело. Я Мгм. не могу сказать, что я хороша в языках, и именно поэтому у меня всегда вот периодически, да, возникает вот это внутреннее тоже сопротивление на языки, в том числе вот сейчас Мгм. на немецкий у меня сопротивление идет. После японского я вообще удивляюсь, что у тебя сложности с немецким. Ну вот, видишь, да, вот как наш мозг работает, что у нас всегда вот есть вот это вот внутреннее сопротивление, когда приходится какой-то вот прям глобальный какой-то пласт, да, это преодолеть. И когда если еще много разных челленджей в жизни, да, помимо этого, то, конечно, очень легко сказать, ой, а может быть, я сейчас не это поделаю, лучше я другое поделаю, да, и Хорошо. То есть, получается, значит, первое, что бы ты по-другому сделала, это язык раньше выучила. Второе, ты бы, ну, как я, раньше себя нашла, как ты на это можешь да, повлиять? я тут не договорила. Когда я начала искать себя, да, то есть вот я пришла в коучинг, у меня еще был очень долгий как бы период, когда я находила себя не только вот как профессионально, но и внутри себя, да, пыталась найти. Я открывала в себе вот женскую сторону. Я поняла, что я очень часто жила в таких немножко мужских энергиях, да, то есть достигаторство, вот это вот всего. И когда я сюда уже переехала, я тоже все еще была вот, даже несмотря на то, что я уже как бы не работала, да, но тем не менее, вот это вот у меня вот достигаторство, все, да, вот это вот желание там что-то там достичь, оно все еще было моим основным как бы стимулом, да, Мгм. и
только потом уже я начала открывать в себе женскую энергию, часть, которая не про достигаторство, которая вот эта истинная женская природная сущность, которая помогает женщине раскрыться изнутри, сиять еще больше. Что это ей дает? Это ей дает отношения на другом уровне, дает самореализацию на другом уровне, да, то есть когда женщина идет не через вот, трудности, преодоления препятствий, а когда это уже как бы легче все дается. Если бы была такая возможность, да, я бы раньше бы начала этот путь, потому что вот эти вот, у меня же тоже были вот эти внутренние сопротивления по поводу вот языка, допустим, да, по поводу как бы семейной там жизни, там дети, особенно для достигатора дети это вообще это ну, не так просто. И то есть вот это вот все я бы вот раньше, чтобы, знаешь, начать кайфовать от жизни раньше. Ну, Мгм. как есть, да, вот у меня такой путь, Мгм. какой есть. У каждого он свой. Вот. Но сейчас я помогаю зато женщинам, чтобы они раньше к этому пришли и Мгм. могли кайфовать от жизни, получать от жизни все, что хотят, не через достигаторство, не через вот эти усилия, а через женский комфорт, давай так это скажем. О, замечательно. И давай последний вопрос. Одним словом, Швейцария. Что это для тебя? Мгм. Нет одного слова. Швейцария — это комфорт и стабильность. Комфорт и Красота, стабильность. красота, очень красивые. Ну, не только горы, да, и в лес, даже если приезжаешь, тоже очень классно. Даже в городе, как они умеют создавать атмосферу в городе, да, то есть сохраняя парки, зелень. Обожаю Швейцарию, в частности Цюрих, за то, что у них тут нет сильно много высотных зданий. Я вообще Мгм. любительница маленьких зданий. Мне здесь вот еще и в этом комфортно. Но ты чувствуешь себя уже здесь как дома? Ты знаешь, я бы сказала, что мой дом — это вот здесь. Видишь, мы с тобой говорим сейчас очень много про Швейцарию, потому что твой Мгм. блог про Швейцарию, Мгм. но у меня же еще здесь Италия. Мы очень часто Мгм. ездим в Италию. Муж у меня итальянец, да, он из Мгм. Сардинии. Мы очень часто ездим в Сардинию. Там я тоже чувствую себя комфортно, Мгм. хорошо. Россия, я не могу вычеркнуть Россию и сказать, нет, все, теперь Россия не мой дом, теперь мой дом только Швейцария. Нет, Мгм. то есть ты как бы, когда ты в какой-то момент, ты начинаешь жить на по-другому, то есть не место Мгм. становится твоим домом, преобразуется как бы само понимание, что такое дом, что такое родная культура. Вот сейчас вот для меня, например, родная культура с детьми, так это вообще, что для тебя, что для них родная культура, когда у них папа итальянец, мама русская, а живут они в Швейцарии, да, где немецкий язык, швейцарский немецкий. Тогда что для них родное? А для них все родное. А когда я училась еще в университете, проходила такой курс про глобализацию. И как будто бы вот на том этапе, когда мир расширяется, он Мгм. становится не таким узким, вот есть дом, есть вот заграница и все, да, как бы все становится твоим домом. Вот весь Мгм. мир Мгм. становится твоим домом, и ты можешь путешествовать, ехать куда хочешь, и ты можешь чувствовать себя как дома, потому что дом вот здесь вот. Мгм. Слушай, замечательно. Спасибо тебе большое за такой интересный и вдохновляющий разговор. Надеюсь, он был многим полезен. Если у вас есть вопросы, пожалуйста, пишите в комментариях, мы обязательно ответим. А у нас вопрос к вам. Что для вас самое сложное в адаптации? Язык, люди или внутреннее состояние? Пишите в комментариях, будет очень интересно. Спасибо, что были с нами, и до новых встреч. Пока-пока.